Стук подвески спереди. Land Cruiser 200. Как видим, котел обешпехера стукается об брус во время движения по кочкам. Из-за чего это происходит? Из-за того, что повесили его слишком близко к брусу, повесили на кузове, а брус крепится к раме. И с помощью вот этих подушек при езде они сжимаются, и получается удар котла об брус. По всей видимости, ребята, которые устанавливали котел, не обратили на это внимания. Вот как мы видим, вот в этом месте наколотило уже на котле, то есть уже начало протирать. Вот, и скорее всего, что котел со временем пришел бы в негодность, причем в очень скором времени. А человек, который отвалил кучу бабла за 200, ездит и плюется, что за ведро он купил. И в то же время и механики, которые ищут стуки в подвеске, не могут найти их, потому что им не приходит в голову тот факт, что это может быть у вас абсолютно не в подвеске. Ну вот, перевесили немного котел повыше, и будем надеяться, что он не будет уже задевать. Ну и всем езды без бреков.